помочь? Ого, сильный кашель. Сейчас посмотрим, что можно сделать. Если у вас кашель, бронхит или даже пневмония, все это не проблема с небулайзером Bwell. Он разработан в Швейцарии и соответствует европейскому стандарту небулайзерной терапии. Этот небулайзер подойдет для всей семьи. Эффективный и абсолютно доступный по цене. Дополнительно можете использовать специальную насадку – назальный душ для промывания носа. Ну что, все еще кашляешь?